Песня называется «Облаком по небу». Посвящается всем без вести пропавшим. Восемнадцать — это много или мало? Восемнадцать весен было и не стало. Одиночный выстрел, будто чья-то жалость. Закружились мысли, только и осталось облаком по небу. Землей по небу, там, где я когда-то был, и там, где не был, без вести пропавший, высота скрываю, нам к земле поближе, может, кто узнает, может, кто увидит, заглядевшись с неба. Мама, я не умер, был то или не был, но без вести пропавший высота скрывает. Мы еще вернемся, журавлина стаи. Мы еще вернемся, высота не взята. Мы идем по солнцу, веселей, ребята. Восемнадцать — это ведь такая малость. Восемнадцать — это нас всего осталось. Облаком по небу, там, где я когда-то был, и там, где не был, но без вести пропавший высота скрывает. Нам к земле поближе, может, кто узнает, может, кто увидит, заглядевшись в небо. Мама, я не умер, но без вести пропавших высота скрывает. Мы еще вернемся, журавлины. Спасибо. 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 Ну, добрый вечер, друзья, дорогие мои. И огромная благодарность, конечно, вам, что вы вынесли такую тему. Мне, конечно, не хватило сюжетной линии драматургии, потому что для меня очень громко фонограмма звучала. И я пыталась вслушаться, что же дальше там по сюжету у вас происходит.
по внешней экспрессии, по тем звукам, которые до меня долетали, я поняла, что это было очень хорошо. Спасибо большое, спасибо. Да, и спасибо, да. Спасибо. Вы знаете, я хочу что сказать. В это время, вот в наши дни, много песен всяких модных поется, все. Вы даже могли и не одеваться в военную форму, вот мое мнение. Вы тронули, понимаете, вот что-то в вашем исполнении было настоящее. Это во-первых. Во-вторых, у вас очень здорово голоса складываются. Вообще это комплимент ведущему. Вообще перед нами находится человек вот этой вот в пилотке. Вообще серьезный вокалист на самом деле. Спасибо. Вот. А у вас замечательные тембры и очень проникновенно. Вот первая часть песни вы тронули, и вот эта атмосфера такого чувствования, она осталась до последнего аккорда. Вообще спасибо вам. Спасибо.